Всем добрый день. Хочу поделиться решением проблемы Toyota Camry 50 американка, гибридная версия. Проблема была такая. Значит, был на неровностях слышен шум в подвеске, глухой, как будто что-то покало. Такой именно неприятный звук, как будто вот вроде что-то должно отвалиться. Была произведена полная диагностика и на стенде, и где хочешь. То есть посещали различные сервисы, грешили на стойки, грешили на подушки двигателя, даже успели поменять люстры с подшипниками. Это не дало никакого результата, пока методом тыка не обнаружили причину. Причина оказалась в отбойниках передних амортизаторов. Покопавшись в интернете, обнаружили, что была даже такая отзывная компания у Camry 50 и у Highlander. Значит, оригинальные втулки, отбойники, как их назвать, они были на 1 миллиметр внутренний диаметр шире, и из-за этого сам отбойник ходил по штоку стойки очень свободно. Как я понял, что проблема в этом? Я задомкратил автомобиль обычным домкратом, чтобы поднять саму пружину, и отодвинул вот этот пыльник. Под ним идет сам вот такой отбойник, он немножко более короткий, и зажал хомутами сверху и снизу, обычными пластиковыми хомутами. Это сделал спереди и слева и справа. И выехав на дорогу, все сразу стало на свои места, как новая машина. Значит, ребята, кто страдает такой болезнью, поисками вот этой вот проблемы, Camry 50, может быть, на европейцах этой проблемы нету, не знаю, но на американках я вот с этим столкнулся. Вот, не тратьте деньги на подушки, стойки. Попробуйте сначала элементарно зажать вот эти вот опорники, отбойники хомутами. Если звук пропадет, то вы отделаетесь всего малыми затратами. Данные отбойники это тоже от Camry 50, но уже, как я понял, по формам исправленные. То есть здесь уже внутренний диаметр, вот этот, он идет на 1 миллиметр уже, чем стоковый на оригинале. Вот. Всем рекомендую, у кого есть такая проблема, обратите на это внимание.